Сейчас я буду вылезать сказку с лепленной водой. Посадил дед лепку. Полил дед лепку с лепленной водой, чтобы она выросла босая, прибавшая. Выросла она, и дед дернул лепку, дергал, не вытащил. Позвал, пришла бабушка, тянут, потянут, вытащить не могут. Позвала внучку. Внучка пришла, дернут, вытащить не могут. Пришла собачка. Внучка пришла, тянут, вытащить не могут. Пришла кошка, тянут, вытащить не могут. Кошка позвала мышку. Мышка пришла, захватила стакан серебряной воды, всем напоила и выдернула лепку. Вот сказка и конец.